Черкассы, здесь была выставка моих детских, а здесь выступал папа мой, и выступал тоже на костре, и было 2 костра в лето. Один назывался «Прощай», осенний, «Прощай лето» и «Здравствуй лето», в мае он был. На шагающих путях быть похожими хотят. А быть похожими не хотят. Клювики, крылышки, хвостики, ручки, локоточки. Доктор, смотрите, какой хороший утенок. Какой молодец. Вот твои, друзья, вот твои кружимся парами. Парами кружимся, парами. Друзья, вот твои кудры с мамой, с папой. Веселее. В другую сторону. И теперь танцуем лицом друг к другу. И танцуем в маленьких волшебных озерках по 4. И... Клювики, крылышки, хвостики. А ну веселей. Ребята, сейчас объединяемся с соседями, друзья. Объединяемся с соседним подъездом. Вот с ними. Не ходите, дети, ночью в интернет. Ничего хорошего в интернете нет. В переполненном трамвае мальчик маленький сидит и на тетеньку с арбузом с сожалением глядит. И лежит у меня на ладони незнакомая ваша рука. После тревог спит городок. Я услышал мелодию вальса и сюда заглянул на часов. Все свадьбы со всех знаком и дает